Храпите по ночам, не даете покоя своим близким и родным, и самим вам тоже это уже очень надоело. Я вам сейчас расскажу суперэффективный способ в домашних условиях, как за одну ночь никакого храпа у вас больше не останется. Берете вот такую марлю и складываете ее вот так вот. Затем берете настойку мяты перечной, и нужно вот так вот 10 капелек на вот эту тряпочку накапать. Мята перечная обладает успокаивающими и расслабляющими свойствами, снижает уровень тревоги и расслабляет нервную систему. И оставляете вот эту вот тряпочку рядом со своей подушкой. Спать будете просто как младенец. Сохраняй это видео и не забудь поделиться с друзьями или с тем, кому это необходимо и у кого такая проблема.